ЖК «Три ветра», двухкомнатная квартира на 3-м этаже. Заходим в квартиру. Здесь большой холл, прихожая. Сюда у нас первый санузел. Это вход в кухню. Кухня 19 квадратных метров. Коммуникации выведены. Из кухни есть выход на застекленную лоджию. Кухня смежна с гостиной. Гостиная 20 квадратных метров. Там гардеробная. Квартира двухсторонняя, выходит на 2 стороны дома. Одни окна смотрят во двор. Другие смотрят на залив. Здесь второй санузел. Позволяет разместить полноценную ванную или джакузи. И это спальня, 21 квадратный метр. Вид из спальни.